Таритан, таритан. Та Привет, братан. Здорово. Из России, Сашки стоя. Из России, из России. Ты не случайно не армян? Нет, что ты? А ты армянин? Ну, половина. А ты из Греции? Ну да, я в Греции проживаю. Наполовину армянин, наполовину грек. Ну да. Понимаю, так есть. понимаю, понимаю. Нет, я э, гражданин России, но я этнический украинец. А, украинец. Да, представляешь, так иногда бывает. В России живут украинцы. В, в, в Греции живут армяне. Ну. Ну, а в России живут украинцы. Ну ты кого сейчас защищаешь, Украину или Россию? Вот я даже теперь не знаю, честно тебе скажу. Сижу в шпагате. Кого за сейчас, да? Хочется и Путину, хочется и Путину веником мокрым по морде надавать. А с другой стороны, понимаешь, вроде как присяга. А потом и понимаешь, он же говорил, что украинцев не существует, а я же есть. Ну. Ну вот и не знаю, что делать. Думаю, может организовать республику по образу и подобию ДНР ЛНР. У себя тут в Белгороде. Организую Брян Курбельскую народную республику, стану почетным губернатором. Как, как считаешь? Не знаю. Как ты относишься к... Па... Батько будет это согласие давать. Понимаешь? Причем тут батька? Ну, Путин. Да какой он чистый лох. Чистый черт, моль. Окурок. О чем ты? Ну, ты смотри, его Пригожин опустил. Он же опущенный. Петух. Гамбургский. Такие же так и я так считаю. Так и я так считаю. А чем занимаешься там в России водителем или какой профессии у тебя? Подполковник вооруженных сил Российской Федерации. А, запас. Много запас чего, да. Танка нет у меня, а в принципе несколько АГСов имею. Маю рацию, рацию на мою. маю, маю куламета. Приятного Аллачий Это трофейная. Это трофейная Кока-Кола. Кока-Кола. Я бы тоже сейчас Кока-Колу попила. Ну, выпейте. Выпейте. Мне нельзя. Почему? Почему? Я беременная. Так без сахара купите. Так без сахара купите. А, все равно сахара. Эти... Ну, по поводу беременности я должен вам сразу сказать. Что я не виноват. Что я не виноват. Я знаю, у меня муж есть. Это временно. Мужа я скоро на войну заберу. Скоро на войну заберу. Нет. Сколько ему лет? Да, то есть он уже на войне. Да, то есть он уже на войне. Ну вот. Поэтому да, я говорю мужик. это временно. Поэтому я говорю это временно. Нет, я выйду. Нет, конечно вы можете его и дождаться и даже конечно, компенсацию получить. Дождаться и даже компенсацию получить. Но вряд ли он живой вернется. Тут, Но я он он Тут я должен быть с вами честен. Тут я должен быть с вами честен. Не могу его обманывать. Ну вот, видите как. Ну вот, видите как. А как же его забеременели без мужа? Но он ушел, получается, по а вы из какого города? А вы из какого города? Я из Иркутска. И вот это он из Иркутска поехал через всю страну. Через всю страну. Идиот.

Что-то на я не видел, чтобы на нас нападали. Так более того, я служу в российской армии. Как и ваш. Как ваш муж. Как ваш муж. Не знаю, у нас. Я знаю, мне вот муж видео отправляет, как они прям по украинцам на танках ездят. Так это ж мы по украинцам на танках ездим. Да. А на не они, они на нас напали. Это ж мы на них напали? Как же он пошел защищать нашу страну, если на нас никто не нападал? На каком он направлении служит? Я ему награду вручу. Когда? Я смотрю новости, но я ни разу не слышал об объявлении войны нам. Я каждый раз смотрю новости, там этот Путин одно и то же говорит. Так он добил, и ты дура. Капец, кончений. Треш. Ну що, друзі? Треба визнати, ми, виявляється, об'явили їм війну. Ну, можна повернутися. Чоловік не повернеться. Та він просто поїхав погуляти десь. Він дав запреля зіми. рассупонилось солнышко, растолдыкнуло свои лучики по белу светушку. Вышел старик Ромуальдыч на обочину и аж заиркутился. «Да!»